А что вам больше всего понравилось в сегодняшнем моем выступлении? Это было вот выступление профессионала на самом деле. Без подготовки, без ничего взять и вот именно цельно все сделать от А до Я, чтобы все было вот чисто, в точку, в каждую душу. Это было вообще супер. Вам понравилось? Очень, очень. Такое ощущение, что я вам рассказывала все, да? Я же тоже слышал. Это вы нам рассказали. Я много чего, например, для себя взяла. Мгм. Например, что? Например, я тоже мечтаю побывать в нескольких странах. Да? То, что вы, как говорили, путешественник, да, именно я тоже хотела и хочу после ваших рассказов, это уже на 100% быть путешественником. Знаете, вот Совратила человека.